Опять метель. Больше 20 лет я в России, в Москве, вернее. Я еще такой зимы не видела. Ну, там день-два, целый, там морозы продержатся, снег и все. А здесь прямо держится сейчас. Опять метет. Смотрите, что творится. Все в снегу. Сугробы. Какие там полметра, говорят, полметра больше. Больше. Холодно. Сегодня шла на работу утром. Я не знаю, наверное, 27. Холодно. Но не было ветра. А сейчас вот, видите, дергается, метет. Ну, передали сегодня снег. Говорят, не такой сильный, но будет. Тяжело идти, не успевают чистить. Все в снегу. Вот так. Но, поскольку мне говорят, в Молдавии тоже не лучше. Я помню, в прошлом году я ездила тоже на Новый год в Молдову. Снега вообще вообще даже и не пахло того снега. Снега не было. Ну, как и здесь. Здесь то же самое. В прошлом году мы ходили в демисезонных куртках и сапогах. Зимние вещи вообще не доставали. А в этом году достаем все, что есть теплое. Варежки, зимние сапожки, пуховики, снуты, шапки теплые, все. Машины еле едут, каналы образовались. Столько аварий. В пятницу не успела снять, потому что это просто было нереально, что творилось у нас в пятницу. Это просто апокалипсис. Я вышла на улицу, мне просто надо было в магазин срочно. Хотя магазин рядом. Вот здесь маленький магазинчик желтый. Ну вот это вот, вы видите, да? Ну 5 минут до магазина я обратно. Ну, пока в магазин туда-сюда. Я пришла, у меня лицо красное. А вот так, если в дорогу куда-то, да не дай бог. Вот так. А дома хорошо, уютненько. Моя орхидея радует глаз мой. Фиалки пока в спячке. Вот они. Орхидея расцвела. Вот. Столько времени меня не было. Сын то смотрел за ними, не смотрел. Ну, ничего. Хоть хорошо, в доме тепло, хорошо, уютненько. А на улице дубак, а на улице дубак. А у вас как? У нас так, а у вас? Хорошего всем настроения и одевайтесь потеплее.